Ну что, всем привет, сегодня легендарный день. Наконец-то тот камин, который мы делали где-то неделю, или даже две, мы его сегодня поджигаем. Вон, та-да-да, та-да. Ну что, начинаем. Ну что, народ, всем привет! Сегодня расскажу, как мы сделали вот это чудо. Сделали мы его практически бесплатно за 10 баксов. Так, первое и основное, что бы хотелось сказать, это по поводу фундамента. Фундамент мы взяли цемент, песок и камень. Камень мы взяли обычный кирпич, побитый, и забросили это все в фундамент. Фундамент у нас по размеру обошелся квадратом 40 на 40. И внизу у нас в глубину он был где-то в районе сантиметров 50, где-то так он был. Дальше, второй вопрос, это глина. Что касается глины, это очень интересный форм-фактор. У всех глина по-разному. И мы, как всегда, мы же самые умные, правильно? Правильно. Мы сначала делаем, потом узнаем, как это делать. Ну, что поделать. Глину мы сначала просто наложили, и она потрескалась. Помимо того, что она потрескалась, она еще и поотваливалась. И потом мы додумали, что надо добавить песка. Песок мы решили добавить сначала чуть-чуть, и она все равно у нас потрескалась. Потом мы положили вот так 4 кирпича. Если сейчас будет вставка, то я вставлю. Намазали первый без песка, второй 1 к 1, третий 1 к 2 и четвертый 1 к 3. И проверили, как оно выглядит. Кстати, если вам еще не лень, можете все 4 вида обжечь. И посмотреть как. Мы делали пропорцию 1 к 75. Да, такая именно четкая, но нам она больше всего понравилась. Что касается цемента, надо ли добавлять вот это чудо? Цемент мы не добавляли, и вроде не надо. Не знаю, он видно или нет, на столик мы добавляли цемента. И все очень крепко обошлось, так, чтобы не сгорел просто. Так, давайте лучше сейчас перевернем. Секунду. Все. Вот. Продолжаем дальше. Что касается глины кирпича. Кирпич мы брали красный, не огнеупорки. Почему? Потому что мы решили, что будем очень толстый, где-то сантиметра, где-то вот столько, 4, 3, 3,5, 4, 5. Где-то такой слой накладывать. И мы решили просто взять красный, не огнеупорки. Но не белый. Почему? Потому что белый трескается и рассыпается очень легко. Этот мы взяли толстый слой глины, он тут горячий очень сильно. И пока что еще не было таких явных проколов. Хотя топили мы его очень сильно, потом я про это расскажу. Дальше, форма. Форма камина очень интересная, у всех может быть разная. Каждый может сделать ее под себя, подогнать. И что самое интересное по поводу формы. Если у вас будут отклонения, притом жесткие, где-то сантиметров 5-10, то все равно, ничего страшного. Потом вы это все замажете глиной. Глины сколько хочете, можете мазать, и это ничего страшного. Мы его и внутри, и снаружи обмазали глиной толстым слоем. И что самое интересное, реально у нас были пробои где-то на сантиметров 5-10, и мы их просто замазали глиной. И ничего страшного, это плюсы работы с глиной. Почему? Потому что все делается приблизительно. Дальше. Что касается формы верха. Верх мы сделали по такому принципу, что у нас труба и бока, у нас резкий идет переход. Но это неправильно, как практика показала. Надо было сделать плавный. Мы, как всегда, уже... Он показывает, чтобы я шампура переворачивал, но уже мы их перевернули. Мы сначала, как всегда, сделали, потом узнали, как это делать. Мы взяли и сделали трубу под большим углом. Надо было сделать елочкой, пирамидкой. И из-за того, что у нас труба резкая, тот дым, который попадает вот сюда, по углам, он вот сюда выходит. Но дым чуть-чуть выходит, из-за этого все нормально у нас. В принципе, вот это единственный минус, который есть у этого камина, а так чисто по плюсам. И когда будете делать, делайте вот так елочкой, чтобы дым вот так и шел и выходил в трубу. Да. Дальше. Еще по форме. Что интересно по форме, мы сделали вот тут крепление, это я сейчас покажу более крупным планом. Крепление мы сделали
дно мы вырезали, это я сейчас тоже вставлю. И как приварили, я сейчас тоже постараюсь вставить. Вот как я говорил, как мы сделали. Вдалеке мы сделали арматуру, впереди мы сделали кирпич огнеупоркий. И вот тут, если вы можете заметить, у нас идет скос, притом не маленький. Мы сделали два крепления, вот тут впереди выложили кирпич, а сзади просто приварили арматуру. Дальше у нас идет труба. Трубу мы сделали короткую, мы не видели смысла делать очень длинную по одной простой причине. Зачем? Тяга, все дела, окей, у нас и так тяга идет нормально. Единственное, что касается сюда, но это из-за того, что у нас сделан он не пирамидкой. Надо будет сделать в следующий раз пирамида его. Дальше. Дизайн. По дизайну, опять же, вы делаете просто базовую форму, как бы каркас из кирпича, и потом вы просто глиной уже догоняете, как вы хотите. Вы можете там 10, ну, 10 вряд ли, а вот сантиметров 5 вполне возможно доложить слоя глины. И все будет у вас просто, например, персик. Ой, дождь начинается. Кажется, дождь начинается. Дождь собирается! Да. Дальше, что касается обжога глины. Обжог глины мы, вот не повторяйте наших ошибок, мы наложили аж до сюда дров, вот до сюда. И раскочегарили до такой степени, что вот камера стоит где-то метра 2 от камина и не могли подойти просто к нему, потому что очень сильно горел. Дым аж из трубы, ой, фу, пламя, прям язык пламени из трубы был, и вот такая вот сильная. И глина чуть-чуть потрескалась. Она потрескалась, и так, ну чуть-чуть, но это терпимо, мы сейчас подмажем, все исправим. Так, идет дождь, надо перевернуть. Так, все, мы перевернули, можно продолжить дальше. Кстати, момент по поводу глины. Многие спрашивали лично у меня по поводу глины, какую надо брать. Отвечаю, любую. Мы брали даже с корнями, там были маленькие корешки бурьяна, всякого хлама, и ничего страшного. Я боялся, что она в глине выгорает от большой температуры, и глина пойдет трескаться. Но нет, этого не случилось, это ничего страшного. Что касается замочки, тут очень осторожно, чтобы глина не стала водой. Потому что у нас первый опыт был такой, что у нас глина просто стала водой, и все. Ну, как бы, это плохо очень. И вы ее потом никак не можете разделить. Так что очень внимательно следите по поводу разбавления глины водой. Глина абсолютно любая, там с балки можете набрать, абсолютно любая. Вот единственное, что сделайте по кирпичикам, как я раньше говорил, и проверьте то, как вам больше нравится. Да, глина по консистенции должна быть как цемент, и в принципе все, вот такие вот дела. Да, вот как видите, сейчас дым стоит тут, но он заворачивается и идет туда. Чуть-чуть, вот с той стороны, которой идет дым, он просто идет вверх, а так все он идет в трубу. Что касается по поводу обшмалки камина. Мы очень сильно его обшмалили, внутри он идеальный, но он, как я уже раньше повторял, потрескался. Цвет у него при обшмалке должен быть такой карий. Вот вы когда его наложите, он будет такой бледно-бледно-коричневый. Когда вы его, если почистите, мы лично не чистили, мы решили так оставить. Ну, как бы, дизайн, все такое. То он станет беленьким, он таким, бледно-белым станет. А при обшмалке он станет таким коричневым, таким темно-коричневым. Вот это считается нормальный цвет, и тут как бы ничего страшного нету. Следующий момент. Что касается дна. Какое должно быть дно толщины, чтобы оно не прогорело? Минимум надо брать где-то пятерку. 0,5, ну да. Да, 0,5 сантиметров вполне хватает. 5 миллиметров вполне хватит для дна. Что касается для стоек, чтобы на них ложить шампура, смотрите, мы сделали с одной стороны кирпич, как я уже ранее повторял, а сзади арматуру. Но можно сделать и впереди, и сзади кирпич. Ну, мы решили сделать арматуру, как бы наша ноу-хау. Кирпич на бока, там где лежат шампура, и вот тут на первые два ряда мы взяли огнеупоркий. Еще советский такой, старый, хороший. Да, что касается кирпича. Кирпич сюда абсолютно любой, даже такой битый подойдет, душный, абсолютно свободно. Главное, чтобы он был красным. На ножки мы положили белый, а наверх главное, чтобы он был красный. Да. И в принципе все, вот такие вот дела. Если кирпич будет битый, это ничего страшного тут в этом нету. Это нормально, эта глина замажется, выровняется, все. И вот в принципе вот такие вот дела. Все, если будут вопросы, вниз отпустите, напишите, я на все постараюсь ответить. Ну а так, в принципе, что еще? Сейчас еще пройдемся по мелочам. Погнали!